Всем привет! Сегодня хочу короткое такое видео снять. Есть трудность и я знаю, что многие, кто разбирают катушки Риоби, сталкиваются с трудностью, как собрать э, обгонную муфту или же по-другому упро упрощенно называют мгновенный стопор в этих катушках. Ролики вываливаются, крышечка не фиксируется. Как же собрать? -э, секрет очень простой. Если вы хотите все-таки э, туда влезть, обслужить, Значит, берете такую вот таблеточку магнит, ставите э, внутренний ролик, этот барабанчик зеркальный. И э, все вот эти вот ролики, они сюда просто прилипают с магнитом. Сверху накрывается крышечкой. Одной рукой, извините, неудобно, я держу э, камеру. И все. Значит, для работы обязательно вам нужен будет пинцет для того, чтобы эту всю конструкцию туда внутрь найти место для вот, для вот этого вот штырька. И хочу напомнить, что все обгонные муфты смазывать нужно только специальной смазкой. Real Oil. Неважно, какого это будет производителя. Можете брать как у меня пен, бальзер, который у нас продается. Можете брать специализированные реоби и так далее, и так далее. Если же все же части ролика у вас потерялись, заржавели, пришли в непригодность, ссылочка под этим видео, там наш сайт, наши контакты, пожалуйста, можете заказывать запчасти. Всем пока.